А во сколько лет ты узнала, что избавиться от сухого мучительного кашля, который не дает всю ночь спать ни тебе, ни твоей семье, можно двумя простыми копеечными средствами? Купить это можно на рынке и в магазине, и давать можно и взрослым, и детям. И это черная редька и мед. Вырезаем углубление в черной редьке. Добавляем 2 чайные ложечки натурального меда. Буквально через 2-3 часа редька пустит сок. По 1 чайной ложечке 3-4 раза в день, и кашель от вас уйдет.